Разогретые газы, поднимаясь вверх, встречаются с первым препятствием. Это дымосборник. Поэтому важно, чтобы стенки трубы были из кирпича или сэндвич трубы. В зимний период времени по каналу прогретыми стенками дыму будет легче выйти наружу с наименьшей потерей своей скорости. Друзья, приветствую вас! В этом ролике, как вы уже поняли из его названия, мы поговорим о так называемой тяге в трубе и о том, как же на самом деле происходит процесс дымоотведения. Начну с вопросов диванным специалистам. Ответьте, пожалуйста, почему тяга в трубе есть только тогда, когда камин собран правильно? В остальных вариантах ее там нету. Ведь если тяга в трубе есть, то она должна вытягивать дым из любого неправильно собранного камина и при любых условиях. Почему труба не вытягивает дым, если она меньшего сечения, чем положено по расчетам? Почему ее нет, если проход через стену на улицу сделан под прямым углом? Почему ее нет, если дымосборника нету, а собран просто ровный потолок с трубой посередине? Почему ее нет, если край трубы закончился в зоне ветрового подпора? Что-то не стыкуется, ведь если тяга в трубе существует, то все перечисленные проблемы не должны влиять на вытягивание дыма из каминной топки. Еще существует теория о движении двух потоков газов разной температуры в одном канале. По этой теории камин так работает все время. Труба вытягивает дым из камина наверх и одновременно с такой же скоростью засасывает холодный воздух с улицы. Хочу пояснить о таком движении газов. Такое происходит, но только в одном случае. Это когда камин в закрытом помещении. Создается разрежение воздуха в комнате с камином, и через дымоход происходит выравнивание давления между улицей и помещением. В этот момент камин стабильно дымит, и это неправильная работа камина. Каминная полка над зубом не решает данную проблему. Она решается простым способом. Приоткрывается окно или пробивается проем в стене для притока воздуха. Процесс дымоотведения нормализуется, и в дымоходе остается только один поток газов, идущий в одном направлении, и камин перестает дымить. Давайте же выясним, в какой части дымохода возникает так называемая тяга. В самом начале от дымосборника, где-то посередине трубы, а может быть на самом верху, на выходе из нее. Так как информации об этом я нигде не нашел, давайте поразмышляем. Попытаемся определить место, где возникает та самая тяга. Само название «тяга» должно дать подсказку. В трубе есть место силы, которое тянет дым. Он вытягивается из стопки камина. Значит, источник тяги находится в самом начале трубы. Тогда как же она может тянуть выше самой точки нахождения? Это уже получается не тяга, а толкание вверх. Но мы же говорим именно о тяге, значит, она должна тянуть, а не толкать. Тогда логичнее предположить, что источник камина находится ровно посередине дымохода. Так сказать, в точке X. Еще также нельзя забывать о том, что в трубу затягивается холодный воздух сверху, и в трубе существует два потока: горящего, идущего наверх газа, и холодного, идущего навстречу горячему газу вниз. Тогда эта точка и должна быть, наверное, посередине трубы. Но снова опять не стыкуется. Ведь сказано же, что в трубе есть тяга. Про то, что толкает, толкание и выталкивание дыма, никто не говорил. Исходя из этого, тяга будет до самого источника, ее возникновения, а дальше она уже переходит в другую силу, начинает толкать дым дальше. Мало того, что толкать, ее еще надо продолжать толкать холодный воздух вниз. Остается только одно единственное возникновение тяги, это самая верхняя точка трубы, край дымохода. На самом краю ничего нет, кроме пространства, воздуха и ветра.
Тогда логичнее будет предположить, что сама атмосфера со своим давлением и является источником тяги. Ну, опять тогда же, как возникает тяга холодного воздуха с улицы вниз по трубе? Это же тогда не тяга, а заталкивание. Мы же выяснили, что из топки вытягивает атмосфера дым, а с самой топки-то ее гораздо меньше. Одно понятно, что в этой теории очень много нестыковок и противоречий. На моем сайте mangalyplamya.ru вы найдете проекты с запатентованной технологией «Двойной зуб». Перейти на сайт можно по QR-коду, его вы увидите на экране, либо по ссылке под видео в описании, или набрав в Яндексе слово «Мангал и пламя». Все проекты рассчитаны на самостоятельную сборку, имеют пошаговую инструкцию, точный расчет всех необходимых материалов. Любой соберет барбекю-комплекс легко и быстро, как лего-конструктор по инструкции. Проект позволит вам сэкономить ваше время и деньги. Давайте, друзья, отложим эту недоказанную никем версию и посмотрим, как же на самом деле происходит процесс дымоотведения в открытых топках, каминов и мангалов. Отталкиваться будем мы исключительно на законы физики и опыт практикующих печников, а не домыслы комнатных теоретиков. Возьмем для примера обычный костер. Дым поднимается вверх сам, даже без наличия какого бы то ни было дымохода или трубы. Я думаю, вы согласитесь с тем, что дым поднимается от костра вверх без наличия какой-либо тяги, а по какой-то другой причине. Так что же тогда действует на то, что дым поднимается вверх, если это не тяга трубы? Как происходит движение горячего воздуха? Как нам всем известно, давление и плотность воздуха внизу больше, а вверху меньше. Воздух, газ, при нагревании увеличивается в объеме. Соответственно, уменьшается его плотность и масса. А холодный воздух более плотный, меньшего объема и с большей массой. Расширенные горячие газы выталкиваются вверх плотным тяжелым воздухом. Теплый воздух как бы всплывает на поверхность. Давайте мысленно перенесемся в каминную топку. Все перенеслись? Отлично. Тогда продолжаем. Рассмотрим движение газов в камине. Огонь в камине нагревает холодный воздух. Разогретые газы, поднимаясь вверх, встречаются с первым препятствием. Это дымосборник. Скользя вдоль его наклонных стенок, продолжая подъем, дым заходит в дымоход, сечение которого должно быть правильно рассчитано по отношению к ширине портала. Это важно для того, чтобы объем восходящего газа свободно, беспрепятственно зашел в канал дымохода. В дымоходе горячий газ частично теряет свое тепло, поэтому важно, чтобы стенки трубы были из кирпича или сэндвич трубы. В зимний период времени по каналу прогретыми стенками дыму будет легче выйти наружу с наименьшей потерей своей скорости. Вот так и происходит процесс дымоотведения. Дымоход камина работает как выхлопная труба, а не как вытягивающая. Ну и теперь, зная, как на самом деле работает камин, вы при его строительстве не совершите многие ошибки. И не будете полагаться на миф о тяге в трубе и рассчитывать на то, что если камин будет дымить, то вам достаточно будет увеличить длину трубы и тяга усилится. Теперь вы знаете, что там тяги нет, и труба не вытягивает дым, а выталкивает его. Длина трубы поможет наладить работу камина только в одном случае. Это когда она закончилась в зоне ветрового подпора. Друзья, доверяйте законам природы и не полагайтесь на волю случая. Доверяйтесь тем, кто прошел путь от теории к практике. Тому, кто не только изучил работу камина, но и улучшил ее характеристики. Вот такая длинная лекция получилась. Если вам интересны данные темы о секретах каминной топки, то дайте только знать, и я сниму видео с развернутым ответом. Спасибо большое за то, что смотрите мой канал, за то, что подписаны на него. Ну а те, кто не подписался, прошу вас, сделайте это в ближайшее время.
Желаю вам всего доброго и до новых встреч на канале Пламя. Пока.